Вот там видно, наверное вот. Вообще для него у меня есть специальная коробка Вот мой ЛД В переводе это личный дневник вот. Сейчас мы будем показывать Так, первую страничку я оформила Вот так Вот Здесь написано Ну, здесь нарисовано ЛД Здесь написано Начало, здесь конец я его еще не закончила, конечно. Так, вот мы первый день. Здесь у меня такой чек. Здесь мы ходили с мамой в АТВ. Потом завели Катю. Ну, мою младшую сестру, в смысле. Все такое. Это нам дарила бабушка. Это мы кушали. И вот это мне купила мама, когда я побежала за Катю, потому что мы опаздывали в садик за ней. И она нам купила скачей соломку. В общем, дальше у меня рецепт персиков. Ну, такие печеньки. Здесь я тоже что-то писала, здесь у меня запись, в общем. Здесь у меня такая картинка. Просто картинка без ничего. Это никакой не карман. Просто картинка и запись. Вот такая картинка. Так, затем э, у меня здесь. Вот так. Так, здесь мы думали, как назвать и все такое. Ну, тут запись, в Здесь чеки. Вот здесь у меня такие две эти накладочки. Вот здесь чеки. В кармашке. Кармашки делала сама чеки. я приклеила сама и сложила тоже. Но это понятно. Затем, здесь у меня друзья кто мои друзья, и на каком они месте. Потом, кто... Э, кто хочешь, возьми тут. Ой, что хочешь, возьми тут. Вот у меня тут две... Так, здесь у меня... Кого я люблю. Ну, в общем, секрет. Зачем я это сказала? Ладно, здесь две рекламки и запись. Которые... Ну, это две рекламки, которые я взяла. Здесь на тайном языке написано что-то. Здесь плейлист. И здесь у меня такое сердечко, и тут такая, сейчас покажу, такая радуга. Я думаю, многие знают эту идею. И почему-то у всех она в темде вот. Так, затем вот такая страничка, это я. Вот здесь у меня такая шторка, которая задвигается обратно. Секундочку. Это я шла, одна девочка показывала, как ее делать в Ютубе. Так, Дальше здесь такая же шторка с чеком. Здесь, кстати, я писала дальше фломастером. Здесь тоже все фломастером, все записи. Здесь фломастер опять. Здесь ручки и фломастер. Ну и там тоже, кстати, ручки и фломастер. Затем у меня здесь идет... Мы ходили в Макдональдс. Мне попалась вот такая вот игрушка. Дальше здесь я сделала творческий беспорядок, нарисовала. Здесь список того, что я хочу. Вот. А, а тут вот такая фоточка. Тут такая еще наклеечка есть. Так, дальше я не знаю зачем, но я нарисовала эту свечку. Здесь у меня вот так вот. Так, дальше я покажу. Здесь мы гуляли с моей подружкой. Вот здесь такой, такой кармашек, это кармашек. Здесь э, вытягивается. Вот. Это чек мы ели мороженое, это мы тоже ели, это с моей новой линейки вот. Затем здесь мы еще ели жвачку и все такое. Это все я вложила в этот маленький кармашек. Еще мы ели шипучку. Так, затем здесь я нашла рисунок. Он не достается, ну, ладно, свой старый. Вот все мои чеки. Тут их штук пять, наверное. вот. И э, тут то, что я написала, то, что я хочу ссылку. Затем здесь расшифровка имени Настя. Настя настойчивая, оригинальная, стройная, талантливая и яркая. Здесь вот, так вот. Здесь вот такая картинка, она на самом деле это кармашек. Вот здесь. Я написала все, что происходило в этот день. Тут я написала уроки, которые нам задали, объявления, которые нам говорили, еще что-то. Я написала, я уже не помню даже. Так, затем здесь у меня опять же этот чек, то э, здесь у меня идет рисунок. Я не знаю, чей это моей, твоей родной сестре или мой секундочку сейчас я вам его покажу вот такой вот рисунок тут он у меня на скотче отойди катя здесь у меня со школы здесь то что я рисовала на уроке мне было скучно вот я уже красками. И мини-переписочка здесь скул я знаю что немного неправильно я на самом деле очень люблю школу я знаю почему в этот день я взяла вот такую бумажечку. Ну, рекламку. Здесь вот так все. Здесь то, что происходило, это со старого личного дневника у меня. Потом здесь чек, который в этот день был э, получен. Потом здесь у меня то, что купили э, нам книжки English Plus в этот день. И вот это юниты. То, что там есть юниты. Это все у меня в таком карманчике. Сейчас я его поближе покажу. Вот такой вот зимний кармашек. Так, затем средняя страничка до разделения. Вот здесь я нашла свое старое сочинение, которое я писала с папой. Чек. И два чека, два скорее всего чека. Вот такого вот сочинение на таком листике я вывела из блокнота. Карман тут написано и моя подпись. Зачем здесь идет красное разделение? В этот день гуляли с моей подругой, и там к нам пристал мальчик. Он сказал, что вы мне мешаете гулять. Вот, это, я бы ему такое сделала. Я тут написала. Дальше я уже не знала, что мне писать, у меня как-то фантазии не хватало. Но сначала я еще написала, вот. В этот день ко мне приезжала двоюродная сестра. А потом здесь вот шоколадка, кислица, мы ели кислицу, и там внутри еще одна конфетка. Э -э так, затем такой рисунок я нарисовала просто так. Так, затем в этот день я не очень красиво нарисовала кеды. В этот день мне купили кеды 39 размера. Вот. Это я отклеила с упаковки. Ужинали мы рыбу. Ну, кушали мы на ужин рыбу, точнее, вот. Здесь я написала, что я не очень люблю Меганасы. Здесь я написала, что я люблю. Так, далее. Э, здесь я нарисовала и написала, что скоро Новый год. Потом здесь у меня со школы. Э, это я рисовала на украинской литературе. Потом Катя. Вот такой комикс. Мини-комикс. Комикс. Комикс. Я его да Здесь такой кармашек в виде книжечки. И э, здесь такая запись. А вот здесь у меня я написала, сколько до Нового года. Осталось 41 день. Потом еще вот тут нарисовала вот такое новогоднее корректором. Вот. И вот это, в общем, все. Еще у этого дневника есть коробка. Ее показывать не буду. Вот. Вот такой у меня личный дневник. Я его сейчас веду. Он мне очень нравится. Купили мы его, кому интересно, кто живет в Украине. В АТБ. Стоил он 30 гривен. Вот. И на этом все. Ставьте пальцы вверх, пишите комментарии, подписывайтесь на мой канал. Всем пока!